До нас долучається пан Юрій Рашкин, депутат округу РОК, штат Вісконсін, ведучий ютуб-каналу «Рашкин Репорт». Пане Юрію, я вас вітаю. Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Вітаю вас, спасибо за приглашення. Слава Україні, героям слава. Ну насправді багато ми зараз говоримо про те, що про санкції ми поки що нічого так і не почули. Але все ж таки, я хочу почати а, з питання: що от, як американський політиком зараз сприймає те, що відбулося на саміті шостому, що ну фактично це виклик Сполученим Штатам Америки, і а, як сприймають реакцію Дональда Трампа на ці події? Мы видим, что Дональд Трамп ревнует, потому что собрались все ребята, которых он теперь считает крутыми, и они собрались без него. Для Соединенных Штатов это, это выглядит как-то не особенно а, значительно, потому что мы и так не особенно смотрим за то, что происходит за пределами нашей страны, а то, что наш президент хотел куда-то съездить, но у него не получилось. Окей, okay, это не выглядит так важно. Выглядит для нас более важно то, что происходит внутри нашей страны, то, что творит наш президент внутри. И это отвлекает очень много внимания от всего того, что происходит за границей. Просто интересно, что американцы хотели. мы решили попробовать проголосовать за фашиста в этот раз и посмотреть, что получится. Потому что у нас другие, как бы, мы пробовали, а вот этого еще не пробовали. И выяснилось, что мало того, что он ведет себя как фашист, но он еще хочет с другими фашистами дружить. И поэтому, когда вы упоминаю, упомянули съезд G20, ведущих экономик, то я уже думаю, окей, он будет пытаться затащить на эту встречу Путина. Конечно, как же без Путина теперь? А в Соединенных Штатах теперь, знаете, я проверял Трампа в Гугле по новостям, и мне говорят, о, вы хотите найти новости про Дональда Трампа? Знаете, что еще люди ищут? Новости про Илона Маска и новости про Владимира Путина. О, вот какая у нас теперь тройка мушкетеров оказалась в Соединенных Штатах. И когда Трамп собирается с этими технарями, которые мультистят, как будто они министры его кабинета, это вызывает очень странную реакцию такую у людей, потому что как-то мы думали, что это будут министры делать. Но бизнес очень прогнулся под Трампа. Потому что Трамп диктатор и играет роль диктатора, насколько он умеет и может. А те, кто ну как бы сталкиваются с таким подходом, ведут себя соответственно. Пана Юлия, они другие. Да. Я трішечки хочу уточнити свою думку. Можливо, воно так якось вийшло трішки загально широко. Я чому про це питаю? Тому що от вже не перший місяць, ну приміром, я чую інформацію про те, що у лавах республіканців не всі, вже далеко не всі задоволені політикою Трампа. І насамперед, це стосується. Санкції, яких немає досі, і загалом, ось ну фактично, те, що Трамп проводить політичну легалізацію Путіна. Це вже події останнього місяця. Це власне зустріч на Алясці. Наскільки внутрішні події зараз вони а, можуть швидко розвиватися з огляду на те, що все ж таки виборчий процес попереду? Ну давайте я упрощу. ноль, тому что республиканские політики в кулуарах можуть заявляти що угодно. Но на публике они должны поддерживать Трампа, рассказывать, какой Трамп великий, и голосовать за все идеи Трампа, иначе у них кончается их карьера. На этом они могут, если они не согласны с Трампом, то вот выход, идите отсюда, мы найдем следующего. И это особенно видно по делу Эпштейна, когда вдруг все демократы сказали, давайте опубликуем информацию, которая может быть неблагополучной для демократов, для республиканцев, нам не важно. А республиканцы, которые на этом деле Эпштейна избирались, говорили, давайте опубликуем всю информацию. Теперь Трамп им говорит, тут ничего нету, все молчать. И они все замолчали, и теперь не могут найти республиканца, который бы поддержал эту идею, кроме самых отмороженных, которые оказались вдруг теперь вместе с демократами. Так что республиканцы не могут противостоять э, Трампу. У демократов нет власти и сил практически противостоять Трампу, кроме как делать громкие заявления и требовать публикации дела Эпштейна, и говорить о, все о том, что администрация делает неправильно. Но это разговоры. А республиканцы, которые могли бы его оставить, Становіть в ужасі від него, і вважає, що це буде просто шаг вправо, шаг а буде розсматриваться як попытка як бігство. Знов таки Трамп робить багато заяв. Останнім часом замість санкцій тільки якісь важливі заяви, гучні анонсовані. І вчорашня заява знов таки. Всі чекали, що можливо там щось буде, якісь, ну, якесь кардинальне рішення. Рішення нема. Ну, якщо не враховувати перейменування Пентагону. Для чого це робиться? Ну наскільки це важливо з точки зору можливо держави, чи це натяк якийсь там на якісь можливі а, загострення у світі? Ну і знов таки, щодо України, він заявив, що він а, недооцінив, ну, якщо можна так спростити, ситуацію щодо припинення війни в Україні. Чи є взагалі у Трампа реальний план, план хоч якийсь а, щодо тиску на Росію і припинення війни? Ні, це ніколи не було. Смотрите, для него он хочет, чтобы Путин разобрался, если бы Трамп был президентом Украины, он бы сдался за 24 часа, вопросов нет, но это не тот президент. Этот администрация, которая проецирует слабость. И это администрация, которую теперь во всем мире не уважают. И тот факт, что Трамп решил доказать, что он все-таки кое-что из себя стоит, потому что он переименовал Министерство обороны в Министерство войны, при этом это еще не обязательно легально, суды могут это отменить. Но он уже поменял табличку, потому что для него табличка самое главное. Показуха, этот, на чем специализируется этот президент. Кто его будет бояться? Ему украинцы не доверяют, а Путин его явно не боится. Поэтому вопрос в том, есть ли какой-то момент, когда Трамп поймет, что его выбросили на задворки, его вывели в эту валею и оставили, и закрыли дверь. И все крутые ребята собер... собрались в Пекине, э -э а в это время Соединенные Штаты меняют себе табличку под названием, чтобы казаться более агрессивными, хотя судят-то по делам, не по табличкам. Зрозуміло. Я вам дуже дякую, що долучилися до нашого эфиру. Дякую за інформацію. З нами на зв'язку Юрій Рашкин, депутат округу РОК, штат Вісконсін, ведучий каналу «Рашкін Репорт».